Снова всем здравствуйте. Вот он, лобозник. Я его нашел. Начинает расцветать. Сейчас я пособираю вот такие вот, которые уже распустились. Вот. Тут его много. Ну, есть немножко, вернее, немного, но есть. И вот там за поворотом еще есть. Вот тут, по-моему, смородина у нас вылезла. О, да, она черная почти. Смотрите. Вот. Ну все, ням-ням. Я приступаю. Ну вот. Насобирал чуть-чуть, да, то здесь много не было кустиков, может 10-15 от силы, и все. И вон у меня еще опять клубничка есть. Пойду, не знаю куда. Ой, туда ползти. Круто. Я на самом низу. Тут у меня вот болото еще рядышком. А это вот, которая не пустырник. Вот это не пустырник совсем. Фу, забыл, как звать. Ну что, старенький стал. Ну все, полезу куда-нибудь, не знаю куда. Утки от меня удрали. Сейчас я вот там зайду, посмотрю, поди увижу. Вот она ломанулась. Ну все, мне их не догнать теперь. Притворяйся. Давай. Ой, падай. Бульгашня. А еще две маленькие где-то. Ну, как они маленькие? Они уже большенькие. Скоро на крыло встанут. Удрали. О, я не тебя звал. Ха, вон и сколько тут налетело. Два копчика. И ворона. Че выглядываешь? Да тут я, тут. Я за тобой не побегу. По-любому. Хорошо спрятались. Ладно, пойдем дальше. Ты мне 100 лет не нужны. Если бы не надо было, я бы уже давно вас пощелкал. Асфальтированная дорога в лес. Она, наверное, мой ровесник, а может старше. Ладно, пойдем сюда. Вот здесь бараны все подстригли, что можно было. Потому что они бараны. Это чайная роза тут растет. И хвощ полевой опять. Вот чайную розочку я-то сейчас как раз соберу. Ну что, понеслась? Вот здесь, вдали от дороги.
за кустиками, пыли меньше, запашище. Вот кому тут что-то надо? Это ж дачи тут были. Не пропадать же добро. Крапива, ты меня не жаль. Я тебя вообще ни грамма не боюсь. Вот пустырник где. Сейчас-то я его и подкашу. Смотри-ка в тенечек, ребята. Иван-чай, я его уже надрал, вот его здесь сколько много, там он уже расцветать начинает, вот он еще не расцвел, а я его уже надрал. Он расцвел маленько. В общем, у меня сегодня день такой. Пустырнику надрал вот немножко. Там оставил половину. Половину выдрал. Вот мой пакет. Большущий. Крапиву не буду брать. Все, домой. Вперед из песни. Вот пустырник. Вот так выглядит пустырник. Вот такой вот. Так, чаек поднимемся. Я еще приду за тобой. Лишь бы тебя козлы не съели. Лишь бы тебя козлы не съели. Фух. Навьючился, как верблюд. Полный рюкзак. Там чай в основном. Пакет большой. Нагрузил себе. Ой. Фу. Вот он, красивенький. Расцвел. Так, малины. Вот здесь будет много. Вон завязи сколько. Пчелки жужжат. А тут вон сколько вообще.
Ну давай, выпускайте меня уже, все. Все, падаю, падаю. Гудит. Послушайте. Пчелы. Мед собирают. Бычела, бычела, дай мне меду. Холодная бутылка, аж удержать это, ломит руку.